Красный угол приглашается боксер, представляющий Монголию. Into the red corner, please welcome the boxer representing Mongolia, Tim Batar Erdenebay. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Киргизию. Please welcome the opponent in the blue corner, representing Kyrgyzstan, Saidbek Ulu Munarbek. Judges from Finland, Spain, Russia, Morocco, Trinidad and Tobago. Referee Chul Sung Kim, DPR Korea. Судьи поединка: Финляндия, Испания, Россия, Марокко, Тринидад и Тобаго. Рефери Чун Сам Ким, КНДР. Así como terminaste, así como tiene que ser el asalto. Si le das espacio, entonces él hace sus bolseos, sus movimientos y eso. Tienes que ser agresivo sin botarte, ¿ok? Llevándolo, llevándolo, tirándolo tú. Y lo vamos bien, dijo. Para que él vea que está completo. Segundo asalto mejor. Está entero, que va.
Ring gear, seconds out. Round two. Está resuelto, mira, pero tiene dos petacos en el gimnasio, ese tira con un swing de eso que te va otra vez, es vivo ahí, baja el tronco, un paso atrás, sube la mano, ok, puede coger todo. Tienes que tragar explosivo, así como terminaste esos 10 segundos. Así, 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 es el último round. Entrégate, papá, vamos. Entregarte, berraco, con ganas. No le des iniciativa porque lo dejas crecer. Y cuando te haces cosas. Vamos, papá, es el último. Ponte el vuelo. Round 3. Round 3. What?
Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring A by unanimous decision is the boxer from the red corner representing Cuba, Lázaro Jorge Álvarez Estrada. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге А по единогласному решению судей, боксер в красном углу, представляющий Кубу, Лазаро Хорхе Альварес Эстрада. Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring B by unanimous decision is the boxer from the red corner representing Mongolia, Цин Батар Эрдинбат. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге Б по единогласному решению судей, боксер в красном углу ринга, представляющий Монголию, Цин Батар Эрдинбат. Bout number 162 in ring A, bantamweight. Поединок номер 162 в ринге А до 57 килограммов. Judges from Wales, Cuba, Ireland, the USA, Mongolia. Referee Manuel Villarino, Argentina. Судьи поединка: Уэльс, Куба, Ирландия, США, Монголия. Рефери: Мануэль Виларина, Аргентина. В красный угол приглашается боксер, представляющий Иорданию. Into the red corner, please welcome the boxer representing Jordan, Mohammad Abdulaziz Al-Wadi. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Молдавию. Please welcome the opponent of the blue corner representing Moldova, Dorian Buxa. Bout number 174 in ring B, bantamweight. Поединок номер 174, ринг Б, до 57 килограммов. В красный угол приглашается боксер, представляющий Данию. Into the red corner, please welcome the boxer representing Denmark, Frederik Lundgaard Johnson. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Венгрию. Please welcome the opponent of the blue corner representing Hungary, Roland Kalat. Judges from Azerbaijan, Turkey, Canada, Australia, Thailand. Referee Farhad Engineer Kavajji, India. Судьи поединка: Азербайджан, Турция, Канада, Австралия, Таиланд. Рефери: Farhad Engineer Kavajji, India.
Ring gear, round one. Tot așa ești, liniștit, în maniera asta. Stânga, stânga, dreapta. Da. Stânga, dreapta, teașcă, dreapta. Bun? Da. Respir. Nu te bani, am ia mă, respir, atent cu cap, o să fac întâmpinare, bine? Și nu te loc, nu te bați, tot în maniera asta. Respir, liniștește. Da, liniștește, liniștește. Respiră. هات هات الدلو هات الدلو فين اتاك سيري فين اتاك سيري سيري نو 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 كوت كوت راوند 2
كويس الانذار هذا اللي اخذه. اوكي هسه الجوله الثالثه ما توقفش ما توقفش، بس اعمل اكون تراتان ولا اضرب تحت واطلع فوق على الفيس تحت 1 2 واحكي فوق. Ultima represa. Round 3. Mandou! Tá de fogo! Ei, ei, ei! Um dos dois!
تستاهل. Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring A by split decision is the boxer from the blue color, representing Moldova, Daniel Buksa. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге А по раздельному решению судей, боксер в синем углу ринга, представляющий Молдавию, Дориан Букса. Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring B by split decision is the boxer from the blue color, representing Hungary, Roland Galas. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге Б по раздельному решению судей, боксер в синем углу ринга, представляющий Венгрию, Роланд Галас. Bout number 163 in ring A, bantamweight. Поединок номер 163 в ринге А до 57 килограммов. Judges from Algeria, Sri Lanka, England, Italy, Jordan. Referee Yaroslav Renov, Russia. Судьи поединка. Алжир, Шри-Ланка, Англия, Италия, Иордания. Рефери Ярослав Ренев, Россия. В красный угол приглашается боксер, представляющий Аргентину. Into the red corner, please welcome the boxer representing Argentina, Mirko Gil Cielo. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Филиппины. Please welcome the opponent of the blue corner representing Philippines, Ian Clark Bautista. Bout number 175 in ring B, bantamweight. Поединок номер 175 в ринге Б до 57 килограммов. Красный угол приглашается боксер, представляющий Никарагуа. Into the red corner, please welcome the boxer representing Nicaragua, Neil Antonio Guerrero Cuatro. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Канаду. Please welcome the opponent of blue corner representing Canada, Eric Robin Masron. Judges from Hungary, DPR Korea, Republic of Korea, Romania, Russia. Referee Alexander Hamidov, Uzbekistan. Судьи поединка, Венгрия, КНДР, Республика Корея, Румыния, Россия. Рефери Александр Хамидов, Узбекистан. Thank you.
radio para cuando golpeas. Mate, ha? Sobra ka gigil imong akwan, ha? Sobra ka gigil ang imong birada. Timing mo, timing. Pagganahin mo siya ng kunti, pagganahin. Tapos. Toma de afuera y sí, encontrarlo cuando viene Mirko también. Porque boxeándolo de afuera también tiene más claridad, ¿eh? Vamos, Mirquito. Vamos, tiene el pie. Round 2. Arriba y abajo. Arriba y abajo. No le va a apoyo, amigo.
Apoyate ahí, apoyate. Estar activo. Dame. Estar activo, estar activo. ¿Ves? Bien, y a lo último, variando esto, que no me doy punto de apoyo, Mirko. Si voy para adelante, si me quedo, es para ir para adelante. ¿Ves? Si no trabajo en la larga, con golpes largos. Variando las alturas, arriba y abajo, arriba y abajo. Mirko, necesitamos claridad. Él está cansado, ya antes de entrar los golpes. Claridad, arriba, abajo. Kailangan mo presyurin. Lapitan mo lang kahit saan. Pag suntok niya, pag kabit niya sa'yo, kahit isa lang, kailangan makarami ka. Kailangan mahiging counter ka agad. Ha? Lansi, lansi. Attack. Trust. Contra-attack. Okay? Ha? Kuha mo last round, ha? Last round. Kumpiyansa. Kuha mo last round. Last round. Round 3. Ano lang yung kasi de comienzo? No lo dejes hacer de comienzo, amigo. Eso es, lo anticipo. Vamos, bueno, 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 bueno. Eso es. Eso es, amigo. Bien. Ahí, giralo, ¿eh? ¡Ah! ¡Eso es, amigo! Eso, eso es. ¡Vamos, preto, preto, preto! ¡Preto que se va, Mirko, dale! ¡20 segundos!
¡Cierro! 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 ¡Trabajando, vamos! ¡Cierro trabajando, Mirko! ¡Dale que se va! ¡Cierro! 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 ¡Tirando! ¡Tirando! ¡Stop! Bien, Mirko. ¿Qué round te mandaste? ¡Qué buen round! ¡Qué buen round! Muy bien, muy bien. ¿Funcionó con eso? Muy bien. Ladies and gentlemen, the winner of this bout in ring A by split decision is the boxer from the red corner representing Argentina, Mirko Gil Quill. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге А по раздельному решению судей, боксер в красном углу, представляющий Аргентину, Мирко Гейл Куэлло. Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring B by unanimous decision is the boxer from the blue collar representing Canada, Eric Robin Basran. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге Б по единогласному решению судей, боксер в синем углу, представляющий Канаду, Эрик Робин Басран. Bout number 164 in ring A, bantamweight. Поединок номер 164, ринг А, до 57 килограммов. Judges from Ireland, Cuba, Argentina, Uganda, China. Referee Raymond Molly, England. Судьи поединка, Ирландия, Куба, Аргентина, Уганда, Китай. Рефери. Раймонд Морли, Англия. В красный угол приглашается боксер, представляющий Болгарию. Into the red corner, please welcome the boxer representing Bulgaria, Bayan Banyov Asena. Добрый день, дорогие друзья! Мы рады вас приветствовать на чемпионате мира по боксу, который проходит в Екатеринбурге. Сегодня седьмой день соревнований, а это значит, что нас ждут поединки в трех весовых категориях: до 57 килограммов, до 81 килограммового и до 91 килограмма. Меня зовут Сергей Фиш, и сегодня вместе со мной комментировать поединки будет корреспондент РИА Новостей Василий Конов-младший. Друзья, здравствуйте. Да, сейчас нам предстоит увидеть бой, первый поединок на этом чемпионате мира нашего боксера Альберта Батыргазиева. Его соперником станет болгарин Баян Асенов. Асенов, прошу прощения, мы только что с коллегой долго пытались научиться выговаривать его фамилию, имя правильно. И чтобы избежать всяких шуток, да, Баян — это именно болгарское имя. Ну что сказать, для Альберта Батыргазиева это первый поединок на турнире. А Баян Асенов уже прошел первый предварительный этап. Он уверенно победил со счетом 5-0 в первом круге словенца Ника Николова. Асенову всего 20 лет, он был на Европейских играх в Минске, но вылетел на предварительной стадии турнира. Ну, надеюсь, что и Альберт сегодня тоже отправит соперника своего домой и совершенно спокойно пройдет дальше. Пожелаем удачи нашему боксеру. Вспоминается одно из недавних интервью Альберта, где, когда спрашиваешь его о его задачах, вроде бы банальный такой вопрос, но, знаете, у человека прям в глазах горело, да, первое место. Я говорю, ну а что-то еще возможно? Как еще что-то возможно? Первое место, я в себе уверен, я домой приеду только с золотой медалью. То есть такая уверенность прям поражает. Давайте пожелаем нашему боксеру удачи, чтобы он действительно воплотил.
воплотил в жизнь свою мечту и свою задачу. Итак, боксеры в центре ринга. Судья дал соответствующие рекомендации. Сейчас они разойдутся по углам. И начнется первый раунд. Россия, Россия! Включились трибуны. Поддерживают нашего боксера. Итак, начали. Первый раунд. Соперники присматриваются друг к другу на дальней дистанции. Пока трудно сказать, кто хочет вести бой первым номером. Ну, конечно, для Альберта Бадыргазиева это, наверное, самый важный турнир в его боксерской карьере. Безусловно, и, в принципе, Альберт входит в число фаворитов этого турнира. Да, у него будет соперник Альварес, кубинец, который, да, буквально недавно не испытал никаких проблем на предварительной стадии, прошел в 1/8. Если я не ошибаюсь, по сетке соперники могут встретиться не раньше четвертьфинала, но в любом случае на такую стадию еще надо как-то забраться, поэтому давайте не будем смотреть за спину соперникам и будем наблюдать за этим поединком. Вообще, Альберт Бадыргазиев пришел в бокс чуть-чуть со стороны. Он до этого 9 лет занимался кикбоксингом, но решил перепрофилироваться, начал заниматься боксом, чтобы воплотить свою мечту и поехать на Олимпийские игры. Сейчас хорошо слева от Альберта. Ну и Болгарий тоже не стоит на месте, пытается отвечать, но удары Альберта все же более акцентированы. Мне кажется, даже они больше урона наносят. Снова слева достает Альберт. Хороший джеб Альберта справа. Ну все, уже можно сказать, что да, Альберт, наверное, как-то освоился, начал вести бой по-своему, хотя вот сейчас пропустил. Ну да, он здесь немножко провалился скорее. Ну, понятно, есть небольшая нервозность у Альберта, потому что все-таки для него это дебютный поединок на турнире. Знаете, вот очень многие говорят про фактор домашней площадки. Мне кажется, боксеры, вот, ну, действительно, возможно, переживают, когда вот выходят на ринг. Но все, уже прошли 2 минуты первого раунда. Я думаю, он уже забыл, что он выступает в Екатеринбурге. Все, у него все мысли сфокусированы на этом поединке. Так что не думаю, что его отвлекает. Наоборот, наверное, заряжает такие классы. Включаются трибуны, поддерживают нашего боксера. Но сейчас уже Альберт откровенно идет вперед и действует первым номером. Сейчас хорошо снова слева попадает. Такое ощущение, что Дабаян даже не знает, что сделать своим соперником. Ну да, пока неплохо, неплохо проходит бой для Альберта. Десять секунд остается до конца первого раунда. Еще одно хорошее попадание передней рукой. Вот сейчас пропустил справа. Итак, первый раунд. Ну что, неплохо. Интересно, что скажут же в углу нашему боксеру. Поработать надо, поработать. Долго пережидаешь. Паузы, паузы, заполняй паузы. Нагнетай на него. Давай. Ты что? Да что не бьешь? Подвижно начинай работать. Поуже чуть-чуть. Остаешься. Чуть-чуть уже. Уры, поточнее, переводы начинают. Туловище, голова, голова, туловище. Подлиньше срабатывай, выкручивай, повтор добавляй. Передний четко, передний. Почему ты в голову только бьешь? Поуже, поточнее и развивай эту работу. Все хорошо. Все получится. Все начало повнимательнее, потом накручивай, накручивай, накручивай. Попить надо? Нет. Давай. Все четко, давай. Все четко чувствуешь. Очень интересные подсказки были в углу нашего боксера, особенно главного тренера Виктора Борисовича Фархудинова. Ты что не бьешь, конечно, это забавная фраза была. Но, на мой взгляд, Альберт взял первый раунд, причем довольно-таки уверенно. Ну да, он, конечно, присматривался, наверное, в первом раунде. Надеемся, что во втором прибавят. Сейчас сразу попадает по корпусу. Снова боксеры присматриваются друг к другу уже в начале второго отрезка встречи. Вообще, среди тех, на кого хотелось бы равняться, Альберт Бадыргазиев называл Мэнни Пакьяо. Ему нравится его манера доминирования, серийные мощные атаки. И он сам признавался, что в дальнейшем, конечно, хотел бы боксировать в похожей манере. Это хороший пример, к чему нужно стремиться. Да. Наверное, пока трудно сказать, похож ли он на филиппинца, но...
задатки, наверное, есть. Потому что в ногах двигается наш боксер хорошо. И уходит после своих ударов, вот как сейчас, например. Сейчас хорошо слева, опять попадает. Опять слева прилетает. Такое ощущение, что да, Альберт уже приноровился к своему сопернику. Баян как-то пассивно отвечает, очень пассивно. Минимум урона наносит нашему боксеру. Да, удивительно, что Альберт начал серьезно заниматься боксом буквально в 2016 году. Понятно, что у него была большая... Ох, сейчас пропустил справа. Пожалуй, первый такой опасный звоночек в этом бою для Альберта будет только что. Да, и в общем он начал заниматься боксом с 2016 года и уже в 2017 стал чемпионом России. Сейчас слева снова попадает Альберт. И снова трибуна поддерживает нашего боксера. Действительно, с каждым днем все больше и больше болельщиков приходит на эту арену в Екатеринбург-Экспо. Ну, это, в принципе, всем и ожидалось, что когда наши боксеры начнут свое долгожданное выступление, тем более сейчас выходные, почему бы не приехать, тем более события действительно мирового масштаба. Да, хорошая организация, стоит, конечно же, это отметить. Да и атмосфера тоже более чем приятная. Приятно находиться на этой арене, и очень красивые декорации, действительно есть чем сравнивать. Например, недавно из последних турниров по боксу я был на Европейских играх, честно скажу, небо и земля. Давайте вернемся, наверное. Сейчас снова слева от Альберта, неплохой удар. Подустал, такое ощущение, что болгарин уже все принимает на себя удары большого количества. Отличная серия от нашего боксера. Такое впечатление, что физически Альберт очень хорошо готов. Даже не дышит, в отличие от своего соперника, который, мне кажется, уже поднаелся немножко. Вот сейчас опять удар проходит. Ух, отличное попадание. И поджимает наш боксер. Гонг. Второй раунд завершен. Ну что, неплохо, да, пропустил несколько серьезных ударов, но ответил значительно большими атаками. Повторюсь, такое ощущение, что болгарин очень сильно устал. Ну как ты, мой мальчик? Ты поверишь, что ты? 10 лав, перкет, 10 гуата на стороне, то не мог ударить. Разберешься, я мать не могу направить. По-моему, тяжеловато дышит болгарский боксер. Ну это очевидно, он перестал даже двигаться на ногах, он принимает все удары россиянина в стоячем положении, не уходит после своих ударов. Мне кажется, Альберту удобно. Отвечай, почему не уходит? Уже делай все. Уже поточнее. Пускай ее на корпус. Уже поточнее. Воды еще дать? Нет. Сразу на ногах. Дотерпи, затаскивай. Ясно сейчас? Жути. Как понимаю, усталость своего соперника видят и тренеры. Альберто также говорят, давай задергивай его. Мне кажется, Альберт его уже задергивает немножко. Итак, третий раунд. Я напоминаю, что это поединок весовой категории до 57 килограммов. На ринге наш боксер Альберт Батыргазиев против болгарина Баяна Асенова. Как ты великолепно выглядел, сами видите. Я стараюсь избегать этого. Пытается идти болгарский боксер вперед. Ну, это скорее так, мне кажется, последние попытки. Он скорее больше сейчас устанет, вымахается и, мне кажется, снова перестанет двигаться на ногах, как было во втором раунде. Вот, и опять пропустил болгарин. Даже в клинч как можно не может войти соперник. Ну, судья здесь показывает, что не нужно поворачиваться к сопернику затылком. Да, а судья как раз тот самый, лицо которого уже стало героем мемов. Мужественный человек. Мне бы тоже было, наверное, страшно рядом с ним находиться. Делает замечание рефери Альберту за удар по затылку. И как раз-таки болгарин, соответственно, да, показывает, что не нужно поворачиваться затылком. Ну, машет уже словно веслом болгарский боксер. Опять же, заметьте, посмотрите на движение болгарин ногами. Ну все, опять встал. Все,
Даже опорная нога не выдерживает. Отлично слева от Альберта. Снова попадает наш боксер. Отлично действует Альберт в данной ситуации. Отлично выполнил установку, да, тренерского штаба. Измотал, задергал его, все, уже, все, можно сказать, забирай, готовенько. Включились трибуны. И отсчитывает нокдаун. Нокдаун! Ну, в принципе, судья дал побыть болгарину 35 секунд. Включается Альберт. Отличное попадание. Болтануло, по-моему, болгарского еще боксера. Раз. Еще один нокдаун. Потрясающе. Альберт красавец просто. Все, отказывается, по-моему. Или хочет продолжать все. А, нет. Нет, продолжаем. Сразу идет вперед наш боксер. Еще одно попадание мощное. Да, болгарин уже практически не защищается, просто машет руками. Все. И так завершился этот поединок. Ну что, по-моему, отличный бой. Поздравляем Альберта с первым поединком на чемпионате мира. Дождемся сейчас судейского решения. Я бы даже по-другому сформулировал твою мысль. Закончились мучения болгарина в этом бою. То есть, ну, действительно, Альберт на голову был сильнее своего соперника. Ну, давайте, наверное, обольщаться сильно не будем. Я не сомневаюсь, что сейчас судьи вынесут приятное для нас решение. Но все же разные уровни у боксеров, и это только 1/16. То есть, как говорится, все впереди. Ну, скорее, как говорится, продышаться в первом бою домашнем чемпионате мира. Ну, отлично выступил, прям великолепно. Интересно, кто-нибудь из судей поставит хоть одну победу? Ну, давай посмотрим. Так. Чуть-чуть осталось времени. Итак, единогласным решением судей и победу одержал Альберт Батыргазиев. Поздравляем нашего боксера. Уверенное выступление. Даже более того, сверхуверенное выступление. Давайте уже посмотрим, что ждет Альберта дальше. 17 сентября во время вечерней сессии Альберт встретится с аргентинцем Мирко Куэлло. Друзья, мы будем сегодня комментировать поединки с разных рингов, то есть с ринга А и с ринга Б. Мы вернемся к вам на поединок 8-й пары сегодняшнего дня. Это будет бой Кайрата Ералиева из Казахстана против Юэля Пиноля из Венесуэлы. Это будет ринг Б. До встречи. Победитель этого боя в ринге Б по раздельному решению судей, боксер в синем углу ринга, представляющий Ирландию, Курт Уолкер. Bell number 165 in ring A, bantamweight. Поединок номер 165, ринг А, до 57 килограммов. Judges from Jordan, Sri Lanka, Algeria, Italy, Russia. Referee Mansur Muhiddinov, Tajikistan. Судьи поединка: Иордания, Шри-Ланка, Алжир, Италия, Россия. Рефери Мансур Мухиддинов, Таджикистан. В красный угол приглашается боксер, представляющий Индию. Into the red corner, please welcome the boxer representing India, Kavinder Singh Bisht. В синем углу ринга приветствуйте его соперника, представляющего Китай. Please welcome the opponent of the blue corner representing China, Chen Zhihao. Bout number 177 in ring B, bantamweight. Поединок номер 177, ринг Б, до 57 килограммов. Красный угол приглашается боксер, представляющий Узбекистан. Into the red corner, please welcome the boxer representing Uzbekistan, Mirzarazbek Mirzakhalidov. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Бразилию,
Please welcome the opponent in the blue corner representing Brazil, Douglas de Andrade. Judges from Hungary, Romania, India, Finland, Canada. Referee Hong Sung Cho, Republic of Korea. Судьи поединка: Венгрия, Румыния, Индия, Финляндия, Канада. Рефери Хунг Сунг Чо. Ринги, раунд 1. Республика Корея. Second zone. Round two.
Ring B, second sound. Round two. Deeper, deeper. Tabi, you're this distance closer. Okay? With your punches from closer. You need to step on closer. Okay. Don't go crazy throwing 50 punches in 2 seconds and then 1 minute without throwing punches. You need to be consistent and you need to finish strong. Okay? Ring A, second zone. Round three. Stop!
Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring A by split decision is the boxer from the red corner representing India, Kavinder Singh Bishn. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге А по раздельному решению судей, боксер в красном углу ринга, представляющий Индию, Кавиндер Сингх Бишн. Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring B by unanimous decision is the boxer from the red corner representing Uzbekistan, Mirazizbek Mirzakhalilov. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге Б по единогласному решению судей, боксер в красном углу ринга, представляющий Узбекистан, Mirazizbek Mirzakhalilov. Alejandro Barrientos Martinez, Cuba. Судьи поединка: Эстония, Китай, Монголия, США, Англия. Рефери: Alejandro Barrientos Martinez, Куба. В красный угол приглашается боксер, представляющий Финляндию. Into the red corner, please welcome the boxer representing Finland, Arslan Khataev. Синему углу ринга приветствуйте его соперника, представляющего Саудовскую Аравию. Please welcome the opponent of the blue corner representing Saudi Arabia, Al-Mutani Faris. Belt number 178 in ring B, bantamweight. Поединок номер 178, ринг Б, до 57 килограммов. В красный угол приглашается боксер, представляющий Марокко. Into the red corner, please welcome the boxer representing Morocco, Mohamed Hamoud. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Литву. Please welcome, and he's opening the blue corner representing Lithuania, Edgaras Skurdelis. Judges from DPR Korea, Trinidad and Tobago, Turkey, Australia, Spain. Referee Emil Gurbanaliev, Azerbaijan. Судьи поединка: КНДР, Тринидад и Тобаго, Турция, Австралия, Испания. Рефери Эмиль Гурбаналивов, Азербайджан. Ring A, round one. Stop!
Käsi ei sitten käänny enempää. Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring A by RSC is the boxer from the red corner representing Finland, Arslan Hatayev. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге А техническим нокаутом, боксер в красном углу ринга, представляющий Финляндию, Арслан Хатаев. Bout number 167 in ring A, bantamweight. Поединок номер 167, ринг А, до 57 килограммов. Judges from Algeria, Italy, Jordan, Ireland, Argentina. Referee Nelka Sharmala Tampo, Sri Lanka. Судьи поединка: Алжир, Италия, Иордания, Ирландия, Аргентина. Рефери Нелка Шрамала Тампу, Шри-Ланка. В красный угол приглашается боксер, представляющий Туркмению. Into the red corner, please welcome the boxer representing Turkmenistan, Gurbanov Yasmurat. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Азербайджан. Please welcome the opponent of the blue corner, representing Azerbaijan, Tayfur Aliyev. Ring B, second sound. Round two. Thank you.
your heads up. İşleysen karnına işlemesi. Gösterdiğin yerinde kalıyor. Kuleyine koyalım. Kuleyine bakıyorsun. Tak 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 tak. Karnına girdin sağ kuzu bir bakalım sonra. Sol kuzu girdin sağ bakalım. Atlanıp işlenen maçlar oynuyoruz. Diyastır yaşında almıyorsun. Oyun benim mi bu oyun? Benim mi bu oyun? Kim mi? Bir köpek, köpek. Ring 8, 7, 7. Davay, davay. Bu atıyor. Round 2. Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring B by split decision is the boxer from the red corner, representing Morocco, Mohamed Kamou. Morocco.
Geçerek mi otomobil? Şurada geçer, uzun boyutta. Bir yerde durma, ucu ağır dolu, otun her şeyi göster. Green B, seconds out. Round three. Ринг Б до 57 килограммов. В красный угол приглашается боксер, представляющий Таиланд. Into the red corner, please welcome the boxer representing Thailand, Chamtai Putri. В синем углу приветствует его соперника, представляющего. Please welcome the man in the blue corner representing Belgium, Vasile Ustroi. Judges from Republic of Korea, Morocco, Uzbekistan, Canada, Finland. Referee Ramon Emanuela Kapsa, Romania. Судьи поединка, Республика Корея, Марокко, Узбекистан, Канада, Финляндия. Рефери, Рамон Эммануэлло Кобзак, Румыния. Ladies and gentlemen, the winner of the bout in Ring A by unanimous decision is the boxer from the blue corner, representing Azerbaijan, Taifur Aliyev. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге А по единогласному решению судей
боксер в синем углу ринга, представляющий Азербайджан, Тайфур Алиев. Поединок номер 168, ринг А, до 57 килограммов. Judges from Tajikistan, Estonia, Argentina, Uganda, Germany. Referee Цокгерель Царихан, Монголия. Судьи поединка, Таджикистан, Эстония, Аргентина, Уганда, Германия. Рефери Цокгерель Царихан, Монголия. В красный угол приглашается боксер, представляющий Республику Корея. Into the red corner, please welcome the boxer representing Republic of Korea, Ye-Chan Lee. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Англию. Please welcome the opponent of the blue corner representing England, Peter McGrail. Rhythm, getting that flow. Okay, Pete. Straight to work. Score the first shot, mate. In that first round, Pete. Very good. Round one. Thank you.
You reckon? Yeah, that's good. Good round, mate. Mate, what's working for you? It's a long backhand in the middle, okay? Really is working for you. Just put the hook on the end of it, mate, because he's got a leaky front end. So the backhand goes beautiful, he's hitting him every time. Just put the hook on the end of it. Yeah. Just thing you've got to watch, Pete, sometimes we're falling in a little bit and he's getting us on the counter, okay? Yeah. When you're going to the body, just lean in a little bit and he's catching you on the counter. That was a good round, mate. Leaky, second serve.잘 맞고 뭐가 안 맞는 것 같아. Round three.
Поединок номер 180, ринг Б, до 57 килограммов. Judges from Russia, DPR Korea, Canada, Puerto Rico, Azerbaijan. Referee Marushka Balgarka Bekia, Hungary. Судьи поединка, Россия, КНДР, Канада, Puerto Rico, Азербайджан. Рефери Пирожка Болгарка Бекки, Венгрия. В красный угол приглашается боксер, представляющий Венесуэлу. Into the red corner, please welcome the boxer representing Venezuela, Benoit Rivas Yuel Segundo. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Казахстан. Please welcome the other one representing Kazakhstan, Karat Yeraliyev.
синем углу приветствовать его соперника, представляющего Грузию. Please welcome the opponent of the blue corner representing Georgia, Megatse Nicholas. Ağdırına gaket et, havidan bulundu. Karga takar. Onun ismini şeşe mobil. Ola perişe gizli, bu konus. Eğ, ayış çartı, zinahili. Zinahili kaldı, saktı yoru başı. Mart oka nahili tarda izgü, zinahili izgarı. Şimdi durun, isi zelo deba, izgü. Ara, ara, izgü, agresiyoli.
и так же вот там увидишь, что ты вот. А мы то что на чуне? А чуну как мы? Хоп, а мы задаю чере. Да так и тюри. А мы здесь ехали. La está trabajando muy poco, te está parando mucho. Mira, mira, en vez de pararte, mira. Ah, va, tantéalo, tantéalo con esa mano, ya le cosas que tú tienes para eso, coño. Tienes para eso. No, ma che mi arma interessi. Dai che? Cassa che piace tu? No, Nicola, smessa me. Camon che piace. Sto senza attaccare. Il dove? Un dai zotta che ti fai. Si fa sbattere. Синему ринга, представляющий Казахстан, Кайрат Ералиев.
number 181 in ring B, heavyweight. Поединок номер 181, ринг Б, до 91 килограмма. Judges from Spain, Republic of Korea, Uzbekistan, India, Morocco. Referee James Backles, Trinidad and Tobago. Судьи поединка, Испания, Республика Корея, Узбекистан, Индия, Марокко. Рефери Джеймс Бэклс, Тринидад и Тобаго. Красный угол приглашается боксер, представляющий Россию. Please welcome the opponent of the tournament representing Turkey, Berat Acar. Ring B, round one. Ladies and gentlemen, the winner of the bout in ring A by unanimous decision is the boxer from the Red Corner representing Cuba, Erislandi Savonkatia. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге А по единогласному решению судей, боксер в красном углу ринга, представляющий Кубу. Рислан Савонкатила. Belt number 170 in ring A, heavyweight. Поединок номер 170, ринг А, до 91 килограмма. Judges from Sri Lanka, Uganda, Tajikistan, Mongolia, England. Referee Sean Rees, the USA. Судьи поединка, Шри-Ланка, Уганда, Таджикистан, Монголия, Англия. Рефери Шон Рис, США. В красный угол приглашается боксер, представляющий Республику Конго. Into the red corner, please welcome the boxer representing the Democratic Republic of Congo, Kagaso Kombe. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Швецию. Please welcome the opponent in the blue corner representing Sweden, Alexander Vambale. Thank you.
There we go. Hela tiden rörelse. Filta först och sen attack. Okej? Okay? Torka lite pannan. Finta. Främre hand hela tiden här. Där med fram. Främre. Finta, ett, två. Finta huvudet, två i kroppen. Finta huvudet, kroppen. Finta, bam. Hela tiden med fint. Okej? Okay? Finta och sen attack. Round two. Second solo.
дома. Мора тренинг такова. Дубел атаки. Окей, Фремле хан. Финта вдошка, дубел атаки. Ут. Фремле, Фремле. Хеле ти блока по ими Фремле. Алтит ми Фремле. Окей? Ett, två, en till attack. Ut, sida. Stanna inte kvar framför honom efter attacken. Okej? Okay? Snabb attack. Kom igen. Fobanda com zela cai. Tá lá com os gosos zela. Porque se bacuti. Zela vantagem de fita. Come on. Round 3. Ladies and gentlemen, do we know this bout in Ring B by unanimous decision is the boxer from the red corner representing Russia. Господа, победитель этого боя в ринге Б по единогласному решению судей, боксер в красном углу ринга, представляющий Россию, Муслим Гаджимагомедов. Александр Квамбали.
Bout number 171 in ring A, heavyweight. Поединок номер 171, ринг А, до 91 килограмма. Judges from China, Estonia, Cuba, Argentina, Jordan. Referee Holger Kussmauer, Germany. Судьи поединка. Китай, Эстония, Куба, Аргентина, Иордания. Рефери Холгер Кусмауль, Германия. В красный угол приглашается боксер, представляющий Болгарию. Into the red corner, please welcome the boxer representing Bulgaria, Radoslav Pantelejev. В синем углу приветствовать его соперника, представляющего Ирландию. Please welcome the opponent of the blue corner representing Ireland, Kirill Afanasyev. Yeah.
Wait, don't you see all of Keep it tidy, keep it tidy. Sit forward a second. Take deep breaths, hold your breath in. What do you hold think? Your breath. What do you think? Jab more. Jab, you're doing the jab, but the effective will be when you're jabbing, it shows hands. And you fucking taking. In the past, I never could hit you because you do very good limb up. Same need here, jab, jab, and it shows limb up. Love this and those vehicle sets. Селепи, разбира се, играе от дистанция. От дистанция. Прапчи, дръпни се назад, десен ляп, десен, да дадем го прихме на лапи. Не се лепи за него, успокой се. Шесто така. Само държи във върху. Страхно, ма се, това дръпни назад. Да, я сюда. Победители этого боя в ринге Б.
let's quickly break punch, okay? Let's go. Come on, you gotta work. Come on, only 2 seconds. Ring gear, seconds out. Ladies and gentlemen, the winner of the belt in ring A by split decision is the boxer from the red corner, representing Bulgaria, Radoslav Pantelier. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге А по раздельному решению судей, боксер в красном углу, представляющий Болгарию, Радослав Панталеев.
Bout number 172, ring A, heavyweight. Поединок номер 172, ринг А, до 91 килограмма. Judges from the USA, England, Uganda, Ireland, Sri Lanka. Referee David Mark Williams, Wales. Судьи поединка США, Англия, Уганда, Ирландия, Шри-Ланка. Рефери Дэвид Марк Уильямс, Уэльс. В красный угол приглашается боксер, представляющий Литву. Into the red corner, please welcome the boxer representing Lithuania, Tadas Tamasauskas. В синем углу приветствуйте его соперника, представляющего Марокко. Please welcome the opponent of the blue corner representing Morocco, Ala Yonis. Gosh, dimmer up. Вроде как было, поднял.
respirate in Fizian, Fizian, respirate. Bucalo forte. Respirate. Bucalo three times, huh? Again, huh? Bucalo forte, respirate. Bucalo forte, vota lo suave. Bucalo forte, vota lo suave. Fizian. L'attaque lead is winner in the dernier minute ديال dernier round ديال premier ياك كتخدم ديما préparé avec la gauche دوك لا direct droite من دنس رو کنم بشم بوش پسیر نگو گو گردیم جسا تا تاکیری پیچه ای پس تاوی یودیم گردیم بیت پراینا تا دیتی پایوتی پراموش تا دیش گردیم ارتو تن چی چه چه پراموش ای کهیره اوشتی بایی کارم ارتو چه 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 ارتو تن بام بام ام کهیره از بایی که بوش پسیر گره گره Round three.
decision is the boxer from the blue corner, representing England, Mark Shimon. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге Б по единогласному решению судей, боксер в синем углу, представляющий Англию, Марк Шимон. Ladies and gentlemen, the winner of this bout in ring A by split decision is the boxer from the red corner, representing Lithuania, Tadas Tamasauskas. Дамы и господа, победитель этого боя в ринге А по раздельному решению судей, боксер в красном углу, представляющий Литву, Тадас Тамасаускас. Dear ladies and gentlemen, this concludes the afternoon session of day 7 of the competition. We hope you enjoy the fights and will be glad to see you today for the evening session at 7 p.m. Дамы и господа, на этом завершается дневная сессия 7-го дня соревнований по боксу. Мы благодарим вас и ждем вас всех на вечерней сессии, которая начнется в 19:00.